Шоу Kids. Нашей Ване Шоу Kids. Всем привет, ребятки! Мы выиграли приз Да. в розыгрыше от канала Милана Шоу Kids, который она проводила совместно с каналом СС. И выиграли Пупси слайм. Пупси слайм. Вот Да. сейчас мы откроем посылку Да. и откроем наш сюрприз. Да. Да, давай, Анита, открывай посылку. Спасибо тебе, Нонисура. Так, вот такой Пупси слайм. Пупси какашечка, да? Да. Да. Вот такие веселые какашечки на упаковке. Да. Да. Ну, а посмотрим, какая же нам попалась. Да? Да. Да. Ну, давайте будем открывать. Давай. Пупси слайм. Пупси слайм еще написано собака. Вот такой чудик. Чудик там, какашечка. Вот такой какашечка зеленая. Какашечка зеленая. Зеленая какашечка. Открываем. Так, что там такое попалось? Вот это. Там Наклейка. пакетик. Да. Ну-ка, дай сюда пакетик. Это чтобы Так. сделать слайм. Unicorn Food. Это еда для единорога, да? Да. Так. Что это? Ну, пакетик. Потом будем делать слайм. И вот мы туда добавим. Один пакет. Можно еще один Так, пакет? еще один пакетик. Такой. Что, ну, красивые, такие блестящие, да? Такие перламутровые пакетики. Unicorn Magic. Волшебство единорога. Так, на, держи, Саша, пока не открывай. Потом мы будем открывать. Так, сначала мы откроем. Аккуратно открывай, не рви, Анита, упаковку. Еще один пакет. Так, и еще один пакетик. Так, что же? Так, на нем ничего не написано. Давайте, может, его откроем Давай. сразу. Теперь я дальше. Подожди, Сашулька, подожди. Давай откроем сначала маленький пакетик и посмотрим, что там такое. В маленьком пакетике. Слайм. Ой, Да? это же для слайма. Для слайма. Да нет. Я уже... Такая вот красивая бутылочка, Вот да? я С такой положила. красивой крышечкой. Буду воевать. Крышечка тоже похожа на какашечку, да? Да. Или на ракушку какую-нибудь. На рог. На рог? А, ну да, на рог единорога. Вот и Похожа я крышечка. Красивая такая. На, держи, Анита. А можно узеловать это? Это Нужно не рвать, нужно аккуратно открыть. Давай Анита поможет. Сашуля. Саша. По замочку. Доставать аккуратно надо. А, Так. ну ладно. Что, не получается аккуратно? Еще пакетик. Так, там еще пакетик. Да. Уже сломалась. Еще один пакетик попался. Давайте мы его откроем. И здесь ложка. М. Вот такая ложечка. Вот такая красивая золотистая ложечка, да? С единорогом. Так, это замешивать слайм, Да, да? Анюта, помоги Саше. хорошо. Как быть? Так, показать вам, как посмотреть. Вот, крышечка сверху, вот так открывается. Так, Опять ну-ка, пакетик. сначала давай достанем все пакетики. Сколько там еще пакетиков? Подожди, пока не открывай. Опять. И Так. пакетик. Какие красивые Написано. пакетики.
Вот такой вот вкладыш. Там попадется нам какая-нибудь такая бутылочка или для коктейля, да, или для сока. Так, и какая-то какашечка. Да. Здесь бутылочка. Вот такая у нас. Вот такая Давай зеленая какашечка. Вы попустили. Ой, какая какашка на том попадется. Что-то открывается еще. Я знаю, какая какашка попадется теперь. Такая нам попалась баночка. Какофония О, Republic. Это. Символ какашечки. Такая с красной крышечкой. Да? Да. Так. Да, И внутри там пустая. Ну тут, наверное, замешивать наш, да, слайм? Да. Да. Нет. Такой стаканчик. Такой мерный стаканчик, да? Ну-ка, дай мне его сюда. Блестящий. Такой красивый А вот и стаканчик, я. да? Давай, доставай, что там в пакетике. Какашка. Да? Вот такая вот там брелочек, какашечка, да? Единорожка. Какашечка единорожка. Так, поверните сюда-то, покажите. Так, вот такая вот какашечка. Давайте сюда поближе посмотрим. Так, это, наверное, это белочка, да? Так. Тут, наверное, белочка и единорог. Да. Похоже, да? Нет, Вот собачка. хвостик. Нет, похоже, это на белочку. Хвостик такой. Это белочка, смотри. Вот такой у нее Оленёнок. блестящие такие глазки, блестящий рог. Да? Цепочка. И вот в этот брелочек потом можно положить слайм, да? Там крышечка. А дашь мне? Да. Вот такой блестящий, красивый. Нравится вам? Вам нравится? Дай, Подожди, дай. по очереди посмотрит один, потом другой. На, Сашуля, ты. От меня пальчик. Вот так. Красивый брелочек. Да. Да. А что там Бельчонок. еще? Так, а сейчас мы будем делать наш слайм. Да. Мы приготовили водичку, стаканчик 15 миллилитров. Да. Да? Так, выливай водичку в нашу чашку. Аккуратно. Выливай. Так, выливаем. Так, теперь бутылочку берем. Где бутылочка? Вот мы налили водичку, да? Да. Так, сейчас мы накапаем 5 капелек отвердителя. Угу. Дай мне. Дай мне. Так, закрываем Дай мне бутылочку. чашку. Так, теперь в эту чашечку нужно добавить еду для единорога, да? Да. Полностью все давай высыпаем. Так, аккуратно туда внутрь опускаем, чтобы все высыпалось. У нас будет голубой слайм. Будет. Ты все высыпала? Так, Да. туда доверху, чтобы аккуратно потрясти. Так, а теперь мы закрываем баночку нашу, закрываем, закручиваем, плотно закрутили. Так, и давайте теперь потрясем. Сильнее тряси. Дай Саше потрясти. Потрясет Саша? Да. Давай потряси, Саша. Вот так Саша наш трясет. Сейчас у нас будет волшебство. Да. Да. Вот так. Тряси, тряси, тряси. Минутку надо потрясти. Как? Все? Абракадабра. Ахалай, махалай. Тряси, тряси, тряси. Ага. Все.
Так, а теперь еще нужно, наверное, подождать время. 15-20 минут. Прошло у нас 15 минут, 15, даже 20 минуток. Да. Так, давайте мы будем открывать и смотреть, что за у нас там получилось, какое волшебство. Ай, прилип к крышке. Так, Голубой слаймик вот такой. ну-ка, наклони баночку и дай сюда. Ой, голубой слаймик. Вот такой вот голубой там наш слаймик. Получился бирюзовый, такой красивый, да? Да. Да. Сейчас мы добавим еще магию единорога туда. Да. Добавили мы магию единорога. Да. Так, давай теперь Бьет. размешиваем нашей ложечкой. Хорошенько размешиваем. У нас вот получился вот такой вот слайм. Да. Увы, он у нас не тянется, да, вот так вот просто рвется и все. Да. Это руки получились какие красивые. Еще она бьется. Вот такие руки блестящие получились, красивые. Да. Да. Глиттерные, да? Да. Глиттерные. Глиттерные. И наш слаймик, чем пахнет он? Ёлкой. Да, еле хвоей пахнет. Такой голубой. Да. Увы, он не тянется, или мы что-то не так сделали? Не получился он у нас Да. что-то, да? А, все бьётки у меня. Да, и Саша сейчас будет блестяще. И смотрите, я еще вот так вытирала ложку и Так, и нашу какашечку можно убрать в наш брелок, да? Так, там открывается крышечка. Вот. Хранить можно там наш слаймик. Так, открывай. Вот. Клади, Саша, туда внутрь. Убирай. Блестки. И вот. Закрываем крышечкой. Да. И будет там храниться слаймик наш. Вот. Вот такой вот мы получили подарок от канала Милана Шоу Кидс. Да. Большое спасибо. Большое спасибо. Милана, большое спасибо. Да. Да. А нашим ребяткам пока-пока. Пока-пока. Подписывайтесь на наш канал Ставьте и ставьте лайк.